Крот. Крот. Он достал хозяйка. Что укусил? Кого-то похоже. Вот упертый. Пахнет кротом свежим. Занятие. Где-то близко сидит. Да, интересно, кто такой. Ну что-то небольшое. Ну вот так вот. Веселое утро у нас. И у птиц солнце выходит. Ну, нажалась травы. Пойти пасть мыть пойдем. Тебе надо было это опять. Упертые собаки эти. Терьеры. Пошли. Пошли, хватит. уже красиво. Все, вот брейк. Пошли смотреть на озеро. Морду заодно, по-моему. Вот и солнце. Вот и солнышко. А это ты качал? Че, велосипед тебе не нравится, да? Нет? Я не нравится. Нет, нормально. Добре, А велосипеды она не любит. Даже выходите? Не, что-то в последнее время. Ну, скоро придется идти. Да жарко, мне кажется, сейчас. Вот, тоже. Ну, давай. Пошли, вот, грязнули. Пошли морду мыть. Вот так вот. Утро.
гудит. Ну и крот. Как же без него тут? Хулиган. Кто во что гораст. Включил насос в сеть. Если вода пойдет, значит насос еще никто не унес. Пойду вылезу. Пролили вчера. Где все нормально. Насос на месте. Бежит вода в ярок. Сегодня тоже видно будет жарко у нас. Может, картошку повезу за день. И рыбаки на озеро разговаривают.